Здравствуйте! В этом видео хочу показать, как вязать вот такой простой цветочный мотив крючком. Его можно использовать при работе в технике ирландского кружева, а также в технике сцепного кружева. Для работы я использую нитки Виолет и крючок номер 1,25. Берем ниточку желтого цвета, делаем начальную петлю и набираем цепочку из 5 воздушных петель. 1, 2, 3, 4, 5. Вводим крючок в первую воздушную петлю и провязываем соединительный столбик. Тем самым наши 5 воздушных петель мы сомкнули в колечко. Далее провязываем одну воздушную петлю подъема и в полученное колечко вяжем 8 столбиков без накида. Первый, второй, третий, четвертый, пятый, шестой, седьмой и 8 столбик без накида. Заканчиваем ряд, провязываем соединительный столбик, вершину первого столбика без накида за обе полупетли. Далее вяжем 3 воздушные петли подъема, заменяющие нам столбик с одним накидом. Делаем накид на крючок и в тот же столбик предыдущего ряда, куда мы только что вязали соединительный столбик, провязываем столбик с одним накидом. Вот таким образом у нас сейчас на крючке получается, мы не довязали столбик, на крючке 2 петли, провязываем их вместе за один прием. Мы связали с вами как бы 2 столбика с одним накидом с общим основанием и общей вершиной. Далее вяжем 3 воздушные петли и в следующий столбик предыдущего ряда провязываем 2 столбика с одним накидом с общим основанием и общей вершиной. Вот первый столбик мы не довязали, делаем накид на крючок, второй столбик с одним накидом, не довязываем, на крючке 3 петли провязываем вместе за один прием. Снова вяжем 3 воздушные петли, накид, вершину следующего столбика предыдущего ряда, провязываем первый столбик, не довязываем, второй столбик с одним накидом не довязываем и провязываем все петли на крючке за один прием. Снова повторяем 3 воздушные петли, вершину следующего столбика предыдущего ряда, вяжем 2 столбика с одним накидом с общим основанием и общей вершиной. Провязали. Таким образом продолжаем вязать до конца ряда. Довязываем ряд до конца. У вас должно было получиться 8 вот таких вот элементов из 2 столбиков с одним накидом с общим основанием и общей вершиной. В конце ряда провязываем 3 воздушные петли. Вводим крючок вот сюда в вершинку первых 2 столбиков, вот так вот по 2 петельки, и провязываем соединительную петлю. Закрепляем петельку, обрезаем нить и хвостик прячем в наш мотивчик. Спрятали хвостик нити. Теперь берем нить другого цвета, в моем случае это ниточка розового цвета. Я уже сделала начальную петлю. Вводим крючок под арку из 3 воздушных петель. Захватываем начальную петлю ниточки и провязываем 3 воздушные петли подъема, которые заменяют нам столбик с одним накидом. Далее под эту же арку мы провязываем еще 2 столбика с одним накидом, не довязывая их. Накид на крючок, под эту же арочку вяжем первый столбик, не довязываем, накид, под эту же арку провязываем второй столбик и не довязываем его. На крючке у нас 3 петли, провязываем их вместе за один прием. Далее вяжем 6 воздушных петель. 1, 2, 3, 4, 5 и 6 воздушная петля. И под эту же арочку, вот под эту, которую мы только что вязали, сюда же вяжем еще 3 столбика с одним накидом и не довязывая их, в конце делаем общую вершину. Первый столбик не довязали, второй столбик не довязали
И третий столбик с одним накидом не довязали. На крючке 4 петли, провязываем вместе за один прием. Далее вяжем 4 воздушные петли. 1, 2, 3 и 4. Под следующую арку из 3 воздушных петель мы вяжем 3 столбика с одним накидом с общей вершиной. Первый, второй, третий. Провязываем все петли вместе. Далее вяжем 6 воздушных петель. 3, 4, 5, 6. И под эту же арочку вяжем еще 3 столбика с одним накидом с общей вершиной. Первый столбик не довязали, второй, третий. Провязываем все петли вместе. Выполнили общую вершинку. Снова повторяем, вяжем 4 воздушные петли, 2, 3, 4. И под арочку вяжем точно такой же элемент из 3 столбиков с одним накидом с общей вершиной. 6 воздушных петель, 5, 6. И сюда же еще 3 столбика с одним накидом с общей вершиной. Таким образом продолжаем вязать до конца ряда. Заканчиваем ряд. Под последнюю арочку мы провязали 2 элемента из 3 столбиков с одним накидом с общей вершиной. Между ними арка из 6 воздушных петель. В конце ряда нам нужно провязать арочку из 4 воздушных петель, но мы разделим ее на 2 воздушные петли. И столбик с одним накидом вот сюда в вершину первых 3 столбиков с общей вершиной. Вот под все петельки вводим крючок и провязываем столбик с одним накидом. Провязали. Вяжем следующий ряд. 1 воздушная петля подъема, и сюда же под этот столбик с одним накидом, который мы только что провязали, мы вяжем столбик без накида. Далее под арку из 6 воздушных петель провязываем 9 столбиков с одним накидом. Накид на крючок вяжем первый столбик, под эту же арочку второй, под эту же арку третий столбик с одним накидом, четвертый, пятый, шестой, седьмой, восьмой и 9. Под арочку из 4 воздушных петель вяжем столбик без накида. Под следующую арку из 6 воздушных петель вяжем 9 столбиков с одним накидом. Первый, второй, третий, четвертый, пятый, шестой, седьмой, восьмой, 9. Под арку из 4 воздушных петель провязываем столбик без накида. Таким образом продолжаем вязать до конца ряда. Под арочки из 6 воздушных петель мы вяжем 9 столбиков с одним накидом. Под арку из 4 воздушных петель провязываем столбики без накида. Вяжите до конца ряда. Заканчиваем ряд. Под арку из 6 воздушных петель провязали 9 столбиков с одним накидом. И в конце ряда провязываем соединительный столбик в вершину первого столбика без накида. Закрепляем петельку, обрезаем нить и хвостик прячем в мотив. Вот такой цветочный мотив получился. А в следующем видео я покажу, каким образом можно на основе такого мотива связать квадратный мотив и соединять мотивы между собой в единое полотно. Надеюсь, это видео было для вас полезным. Ставьте лайки, пишите комментарии, подписывайтесь на канал, чтобы не пропустить новые видео.